Вы смотрите новости Татарстана, в студии Алексей Калиничев. Здравствуйте. И вот о чем пойдет речь в этом выпуске. Опасная тенденция. С начала 2021 года в городе Казани зарегистрировано 995 пожаров. Почему в Казани происходят пожары, узнал Дмитрий Аринин. 9 детских садов в республике могут не сдать к намеченному сроку. 15 тысяч кубов еще надо будет завести. То есть это время, потом еще наружные сети нам нужно класть. В чем причина, разбирался Салават Мухаммадуллин. Без крыши над головой уже месяц. Раскрыли крышу, ливень был сильный. У меня все пролило. На постели все. Вот сейчас у меня и плитка отваливается, и в спальне все обои отстают. Дождутся ли жители села Ленина-Кокушкина окончания капремонта? Ответ на вопрос искала Файруза Мазитова. Очередь за здоровьем. Надо, значит, надо. Тем более здоровье – это у нас самое дорогое. Растут ли темпы вакцинации в торговых и культурных центрах? Увидела Вероника Гайнудинова. Бежали и стар, и млад. Они были быстрые, но я все равно не сдавался. В Набережных Челнах прошел Камский полумарафон. Кто пришел первым, знает Светлана Звонарева. С начала года в Казани произошло почти 1000 пожаров. Это больше, чем годом ранее. Так, накануне в столичном поселке Дербышки погибла 13-летняя девочка. Она была дома одна и не смогла выбраться из охваченной огнем квартиры. В этом году на пожарах в Казани погибли 16 человек. Сегодня эта тема стала главной на совещании в столичной мэрии. Почему Казань бьет антирекорд по пожарам? Вопросом задался Дмитрий Аринин. Вот отсюда вот пошел пожар, начал здесь огромный дым такой, и огонь был. Так сгорел дом многодетной семьи Селенок. ЧП произошло в поселке Петровский. Пожар начался в бане, и за считанные минуты огонь перекинулся на жилой дом. В этот момент здесь спали родители и 4 детей. Их разбудили соседи, которые увидели языки пламени. Полностью сгорела кровля, стены, личные вещи и часть документов. Сейчас многодетная семья осталась без крова. Местные жители и неравнодушные люди помогают пострадавшим вещами и деньгами. Причину пожара устанавливают эксперты. Сказали, что все надо снимать, потому что у нас все прогорело. 2 миллиона, наверное, надо. 6-7. Знакомый сказал, у вас на этаже пожар. Я прибежала сюда. Уже в пламя было. Это уже общежитие на улице Солидарности в поселке Дербышки. И здесь на 4-м этаже сгорела квартира. Погибла 13-летняя девочка. Как говорят соседи, ребенка в закрытой комнате оставила мама, которая боялась своего брата-соседа. У него брат пьяный был, и дети боятся пьяного. И вот дети боялись и закрылись. Как говорят соседи, мама погибшей девочки была положительной женщиной, не пила, одна воспитывала 2 детей. Причиной же пожара, возможно, стал электроприбор. Плитка или чайник, что-то говорили? Дети всегда ухоженные, чистые, сытые. Мы сами лично с ними, грубо говоря, приходила с ними на работу. С места трагедии маму девочки в шоковом состоянии госпитализировали. Вторая дочка сейчас у родственников. По факту пожара прокуратура Татарстана начала проверку. В ходе проверки надзорного ведомства предстоит установить все обстоятельства трагедии. Помимо этого, прокуратура даст оценку действиям органов системы профилактики безнадзорности несовершеннолетних. Обстоятельства трагедии изучают в аппарате уполномоченного по правам ребенка. Как отметила Ирина Волынец, сейчас точно можно сказать, что девочку нельзя было закрывать дома. Нельзя оставлять детей одних в квартире, нельзя их запирать. У человека должна быть возможность спастись в случае какого-то ЧП. Пожар всегда непредвиден, и если бы ребенок мог открыть дверь, конечно же, девочка обязательно бы покинула свою квартиру. В этой трагедии пока много вопросов. Почему девочку заперли в квартире? Почему во время пожара она не открыла окна? Почему на ее призывы о помощи никто не откликнулся? Как сообщили в МЧС, ребенка нашли на кровати у окна. Решеток и защитных замков на окнах не было. Детали выясняют пожарные дознаватели. ЧП в Дербышках сегодня обсуждали на совещании в исполкоме Казани. Происшествие в Дербышках по улице Солидарности. Дом 21 не оставил шансов спасателям спасти ребенка 13 лет, запертого одного в квартире. Буквально неделю назад такая же ситуация произошла на проспекте Ибрагимова. Тогда тоже горела квартира на 4-м этаже. Благодаря бдительным прохожим и неравнодушию очевидцев удалось спасти 5-летнего мальчика. Пожаров в Казани уже больше, чем годом ранее. Число возгораний достигло почти 1000. В них погибли 16 человек, 35 получили раны. Чаще всего основной причиной пожара
является, к сожалению, человеческий фактор. Основной причиной пожаров в жилом секторе стало неосторожное обращение с огнем. 646 пожаров, погибло 1 человек. Нарушение правил устройства и эксплуатации электрооборудования и электробытовых приборов. 135 пожаров, погибло 2 человека. Нарушение правил устройства и эксплуатации печей. 55 пожаров. Обстоятельствами, способствовавшими гибели людей, явилось нахождение в состоянии алкогольного опьянения 9 человек, сон 1 человек, преклонный возраст 2 человека. С начала года в Казани в ходе рейдов выявлено более 200 нарушений правил пожарной безопасности. Эту работу решили активизировать. Человеческий фактор, алкогольное опьянение – это самый наш основной проблемный и, может быть, сильно не охваченный больной, болезненный участок. Поэтому я здесь обращаюсь как к жителям нашим еще раз и средствам массовой информации обратить особое внимание. Также в Казани будут устанавливать больше пожарных извещателей. Они пока самые эффективные средства предупреждения гибели людей. А перед началом учебного года на пожарную безопасность проверят все образовательные учреждения. Также проведут тренировки по эвакуации школьников и персонала. Дмитрий Аринин, Ильшат Мухаметов, Наталья Мезина, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Строительство 9 новых детских садов в республике отстает от графика. Есть риск, что к 1 сентября они не распахнут двери детям. Об этом говорили на субботнем совещании в Доме правительства. Сегодня мы проехали по ряду объектов, увидели реальную картину на стройках. Связано ли отставание от графика с ростом цен на стройматериалы? И компенсируются ли застройщикам затраты сверх сметы? В каких городах возникли проблемы? Салават Мухаммадуллин обо всем в деталях. Вместо установки качелей и укладки асфальта – тяжелая техника, пыль и голые стены. Это детский сад на улице Чистопольской в Казани. Его планировалось сдать к 1 сентября. Но дело встало. Возник дефицит грунта. Сейчас работы выполнены на 53%. За последние 2 недели продвинулись всего на 4%. Ждут порядка 1000 самосвалов земли. Еще в районе, так скажем, 15 тысяч кубов еще надо будет завести. То есть это время это самое. Потом еще наружные сети нам нужно класть. Мы в этом плане тоже нас задерживают. Потом есть еще внешняя сторона у нас, так скажем, по благоустройству, асфальт, дорога. И в такой ситуации, когда есть риск, что объект не будет сдан к сентябрю, еще 8 детских садов по всей республике. Большинство в Казани, 2 в Пестрецах и по 1 в Альметьевске и Высокогорском районе. Детский сад ЖК «Новые Горки» в Казани готов только на 40%. Это один из самых больших строящихся садиков столицы. Он рассчитан на 330 мест. Как сообщили в Минстрое, проблема в низких темпах работы самого подрядчика. Но критическая ситуация не везде. Это объект на Аделе Кутуэ. Здесь сейчас завершают отделочные работы на 2-м этаже. При этом о благоустройстве речи пока нет. Прошу заказчика, глав муниципальных образований, где строительство детских садов идет с отставания, уделить этому вопросу самое пристальное внимание и приложить максимум усилий, чтобы все объекты были сданы в установленный срок. Я напоминаю... Мансур, это у нас контрактный срок по нацпроекту когда? Контрактный срок у нас декабрь всего лишь. Задача сдать к сентябрю от Рустама Миниханова, говорят в Минстрое республики. Дело в том, что в крупных ЖК катастрофически не хватает садиков и школ. И если не сдадут объекты к сроку, то придется ждать следующего года. Есть вопросы, которые связаны были с сетями, газопроводом, они тоже решаются. Есть, конечно, вопросы, которые подрядчики слабовато работают, при этом условия для всех одинаковые. Об условиях. Минстрой республики договорился с подрядчиками о компенсации их затрат на подорожавшие стройматериалы. Заказчик и совместно с Минстроем будут разбираться, за счет чего было удорожание. Само собой, мы принимаем в расчет, что удорожание цемента, металла, теплоизоляционных материалов, оконной продукции, конечно, должны быть компенсированы. Для этого нужно доказательную базу иметь. Но компенсировать будут только после сдачи объекта. Сейчас же подрядчикам придется самим раскошелиться за подорожавшие стройматериалы. Салават Мухаммадуллин, Амаль Зиадинов, ТНВ, Казань. 3 недели живут без крыши над головой. В домах села Ленина-Кокушкина Пестричинского района капитальный ремонт начали еще в начале июля, но никто не знает, когда он закончится. Строители бесследно пропали, говорят жители. Не получив ответа от местных властей, они обратились в нашу редакцию. Так как во время дождей вода проникает в квартиру, уже 2 раза топила дом. Когда же это прекратится? Ответ искала Файруза Мазитова.
Никого нет. Сидим с открытыми крышами. Крышу 12-го дома по улице Гагарина разобрали строители, а сами пропали. Сейчас этих рабочих жители дома никак не дождутся. Капитальный ремонт начали уже больше месяца назад. Сделали они вот это все. И, как говорили, деньги им не платили же. И им кушать не на что было. И вот, и потом, да, они уехали, и вот уже стоит 3 недели вот так. За 3 недели 3 раза был дождь, говорят жители. Во время ливня вода проникла в квартиры. Даже не спас специальный полиэтилен, которым строители закрыли чердак. Первый день, когда раскрыли крышу, ливень был сильный. У меня все пролило. На постели все. Вот сейчас у меня и плитка отваливается, и в спальне все обои отстают. Вот отсюда течет. Квартира Муниры Хамзиной на 2-м этаже, течет в ванной и на кухне. Теперь, когда в прогнозах дождь, не спит ночами. Это место течет вещь. Вот отсюда вода каждый день течет, как дождик сразу течет. Такая же ситуация и в соседнем доме по улице Гагарина, 5. По словам жителей, здесь строители пропали ровно 3 недели назад. Объявление о том, что в этих домах начали капитальный ремонт, нигде нет. Название строительной организации жильцам неизвестно. По словам директора управляющей компании Пестричинского района, в этих домах ремонт проводит компания «Абсолют». И, как предполагает Юрий Свиридов, причина задержки может быть связана с дефицитом стройматериалов, который возник из-за их подорожания. На сегодняшний день вот информация такая, что подрядчик закупает железо, и в течение где-то 2 недель, наверное, он обещал крышу закончить. То есть, сложилась эта ситуация и на рынке строительных материалов, тоже, наверное, в курсе, то, что цены на материал сильно подорожали в 2-2,5 раза. В этом году в Пестрецах в программу капремонта включили рекордное для района количество домов. Это 18 объектов. А на 6 площадках работу начали, но пока не завершили. Данная ситуация напрямую связана с ситуацией на рынке стройматериалов. И, по словам подрядчика, сегодня ожидается первая поставка металла конкретно на данные объекты. Фонд ЖКХ является региональным оператором капитального ремонта в республике. Как нам там пояснили, металл для кровли домов сегодня только начали завозить на объекты. В течение 2 недель планируют завершить. У всех 12 объектов в Пестрецах, как оказалось, один подрядчик. Естественно, с объемом работ он не справляется. К 12 домам еще не приступали. Как нас заверили в исполкоме района, до конца сезона все дома будут сданы. Файруза Мазитова, Ленар Хузиахметов, ТНВ, Пестричинский район. Еще 4 случая смерти от коронавируса подтвердились в Татарстане. Это 2 мужчин 69 и 65 лет, 2 женщины 81 и 67 лет. В республике зафиксировано 50 новых случаев коронавируса, 17 человек госпитализированы, сообщает республиканский штаб. В России за сутки заболели 22 160 человек. В Москве 2150 заболевших. Это на 350 меньше, чем накануне. В Санкт-Петербурге 1895, в Московской области почти 1500 новых случаев. В регионах ПФО лидирует Нижегородская область, 539 заразившихся за сутки, в Башкортостане 275, в Удмуртии 205. Также за сутки в России зафиксировано 769 летальных исходов. Темпы вакцинации в республике набирают обороты. Только в торговых центрах желающих привиться выросло в 30 раз. Сейчас в Татарстане от коронавируса привились 879,5 тысяч человек. Почти 688 тысяч получили 2-й компонент. Чтобы снять ажиотаж в торговых центрах и поликлиниках, открываются дополнительные прививочные пункты в домах культуры. Очередь за прививкой здесь выстраивается еще до начала открытия пункта вакцинации, говорят врачи. В Паркхаусе одно из популярных мест в городе. Врачи здесь делают вакцину с апреля. Если тогда в день приходили 10-15 человек, сейчас более 300. Мы с мужем переболели и видели, насколько люди там тяжело болеют. Это вот прям низкий поклон нашим врачам. Не то, что там со слов каких-то, да, кто-то где-то сказал, у нас в окружении 75%, сосед 40 лет умер. Ну как же не вакцинироваться? Я не казанский, я в районе живу, и я приезжаю, могу заболеть и других родственников заразить. Здоровье – это у нас самое дорогое, на деньги это не купишь. Поэтому, раз нужно, мы все стараемся, всей семьей. Вот пришла моя очередь. 1-й и 2-й компонент делают здесь же, в торговом центре. Еще месяц назад за 2-м приходилось идти в поликлинику по месту жительства. Чем привиться, выбор есть. Даже «Спутник Лайт», который поступил в Татарстан всего 2 недели назад. У нас наличие на сегодняшний день
Есть Гамка Витвак, 1-2, компонент 1-2. У нас есть спутник Лайт, у нас есть и пивак Корона. На сегодня. То есть пациент может выбрать любую. Далеко не нужно ходить, можно также какие-то сопутствующие дела свои сделать в торговом центре, помимо вакцинации. Очередь на вакцинацию здесь и в ТЦ, и в поликлиниках, и у метро. Чтобы разгрузить эти точки, в Казани открыли еще 3 прививочных пункта в домах культуры. Это уже культурный центр Сайдаш на Ершова. Здесь, конечно, таких очередей, как в торговом центре, нет, но ведь и пункт вакцинации открылся только пару недель назад. Пока об этих пунктах вакцинации знают не все, поэтому здесь прививку можно получить без очереди. Аделя Галимова так и сделала, пришла на работу и решила привиться. Сама работаю здесь, в культурном центре. У нас проходят различные мероприятия, и у нас бывает много гостей. Чтобы их не заразить и сами, чтобы были здоровы, нужно сделать вакцинацию. На сегодня в республике привились 879,5 тысяч татарстанцев. Почти 688 тысяч получили второй компонент вакцины. Вероника Гайнудинова, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань. Врачам удалось стабилизировать состояние 3 детей, пострадавших в страшной аварии на трассе Казань-Малмыж. По словам медиков, все ребята находятся в стабильно тяжелом состоянии. 2 в отделении нейрохирургии с черепно-мозговыми травмами, 1 в реанимации. Его сейчас готовят к операции. Дети в сознании, могут самостоятельно принимать пищу, общаться с медперсоналом. Напомним, ДТП произошло в ночь на воскресенье в Высокогорском районе. Девушка за рулем «Шкоды» вылетела на встречную полосу, где столкнулась с автомобилем «Запорожец». Ее водитель, мужчина 64 лет, погиб на месте. 3 детей-пассажиров оказались в больнице. 2 крупнейшие птицефабрики Татарстана уличили в ценовом сговоре. Что привело к росту цен на куриные яйца? Читайте в интернет-газете «Реальное время». Рустам Минниханов поздравил мужскую сборную России по волейболу с серебряными медалями Олимпийских игр. Как отметил президент в своей телеграмме, в эти дни даже далекие от волейбола россияне искренне восхищались высочайшим мастерством, командным духом, упорством наших спортсменов. Рустам Минниханов подчеркивает, это очередное большое достижение российского спорта, результат многолетней эффективной системной работы Федерации по развитию волейбола в стране. Татарстанским поклонникам волейбола особенно приятно, что 3 игрока клуба «Зенит Казань» Максим Михайлов, Артем Вольвич и Валентин Голубев внесли свой вклад в олимпийскую медаль. Спортсменов поздравил Фарид Мухамедшин. Как отметил председатель Госсовета Татарстана, мужская команда подарила миллионам болельщиков всей страны настоящий праздник, продемонстрировав бескомпромиссную спортивную борьбу, великолепную атакующую игру, самоотверженную оборону и грамотную тактику главного тренера. Отдельно спикер парламента выделил достойные выступления наших девушек, которым в четвертьфинале немного не хватило концентрации и удачи. В составе женской команды выступили представительницы казанского «Динамо» Акбарс. Фарид Мухамедшин уверен, российский волейбол ждут большие победы. Сейчас страна готовится к домашнему чемпионату мира, который пройдет в следующем году. На главных улицах Казани появились билборды с поздравлениями татарстанских спортсменов. Так столица присоединилась к чествованию победителей Олимпиады в Токио. В составе сборной России спортсмены из Татарстана завоевали 5 медалей в фехтовании, волейболе и плавании. Среди них фехтовальщица Марта Мартьянова, пловец Александр Красных и 3 игрока волейбольного клуба «Зенит» – Максим Михайлов, Артем Вольвич, Валентин Голубев. Олимпийские билборды появились на 70 конструкциях по всему городу. Казанцы и гости столицы героев Токио видят уже неделю. Следила за Олимпиадой, очень горда и рада за наших спортсменов, болела за них и от всей души их поздравляю. Они самые крутые и самые большие умнички. Ну, в принципе, молодцы. Знаю, что казанская девочка, по-моему, саблистка или рапидистка завоевала в командном зачете золото. Так, на 5-м месте. Хотелось, конечно, побольше. Молодцы, хорошие места заняли. Мы рады за них. Но где-то что-то проиграли, надо уметь проигрывать, не всегда же первыми быть, правильно? Болел за наших участников из Татарстана в волейболе. Желал им большой победы. В будущем хотел бы сам поучаствовать. Духовенство Татарстана покорило Эльбрус. Восхождение на высочайшую точку Европы совершила группа мусульманских и православных деятелей. В их числе и муфтий Камиль Хазрат Самигуллин. Штурм высоты более 5,5 километров над уровнем моря состоялся накануне и совпал с Международным днем альпинизма. Участникам экспедиции пришлось преодолеть сложности погоды. Сильный ветер, плохую видимость, низкие температуры. До начала восхождения каждый прошел спецподготовку. Это первая межконфессиональная экспедиция из Татарстана.
Татарстана. Теперь на вершине Эльбруса развиваются флаги республики и России. Театральный сезон в Казани откроют якутские артисты. 1 и 2 сентября на сцене театра имени Мусы Джалиля татарстанских зрителей ждут две громкие премьеры. Мюзикл «Калейдоскоп иллюзий» и балет «12 стульев». Первая постановка, над которой трудились режиссеры из Казахстана, Беларуси, Москвы, Перми, Екатеринбурга, расскажет о жизни инстаграм-блогера через палитру современной драматургии, хореографии и музыки. А эксцентричный балет «12 стульев» в версии Саха-опера «Балет» заставит выйти за привычные рамки не только артистов, но и зрителей. Большие гастроли Якутского театра оперы и балета в Казани станут первыми в туре по Поволжью. Затем артисты отправятся в Уфу, Йошкар-Олу и Ульяновск. Мы везем самые последние, самые яркие спектакли на 2 огромных фурах из совершенно другого конца света. Специально для вас этот гастрольный тур в Казани состоялся благодаря поддержке президента Татарстана Рустема Минниханова и личной поддержке министра культуры Ирады Хафизяновны. Для нас это, во-первых, новое направление в принципе для театрального искусства. Во-вторых, вот сами эти спектакли – это результат творческой лаборатории, это новое направление. Ко дню физкультурника вышли на большую трассу. В Набережных Челнах прошел Камский полумарафон. Более 1500 любителей бега преодолели дистанции в 3, 10 и 21 километр. Самые яркие моменты спортивного праздника увидела Светлана Звонарева. Камский полумарафон стартовал с забега юных спортсменов. На старте дети от 3 до 10 лет. Для них дистанция в 600 метров. Я готовилась и чуть-чуть устала, когда там поворачивала. Хорошо пробежали? Да. А как готовились? Тренировались, бегали. Да. Мне было тяжело, я очень сильно устал. На большой марафон вышли более 1000 любителей бега из 15 регионов России. Самой массовой дистанцией стал полумарафон. Это 21 километр. Покорить его вызвались 350 человек. Я приехал с Бугульмы. Для меня большой праздник. Мне кажется, она уже идет равностепенно с Сабантуй. Сегодня какое расстояние выбираете? 21, конечно. 21. Я маленькие дистанции не бегу, но это престиж. Первый камский полумарафон в Набережных Челнах прошел в 2013 году. С тех пор это стало традиционным спортивным событием, которого ждут любители бега со всей России. Желающих было еще больше, просто мы немножко перестраховались, и количество ограничительных вещей, таких как медали, номера, рюкзаки, заказали чуть поменьше. Ну, то есть не думали, что будет прям такой ажиотаж и наплыв. Вот. Но на самом деле в Набережных Челнах любят бег. Мы надеемся, что люди, самое главное, получат удовольствие, ну и потом результаты покажутся. Победителем на дистанции 21 километр стал Максим Сосегов из Кирова. Среди женщин лучшее время показала Камила Шамсудинова из Башкортостана. Светлана Звонарева, Лилия Гатина, Ленар Султанов, ТНВ, Набережные Челны. Пока на этом все. Больше новостей вы можете прочитать на наших ресурсах в интернете, на страницах ВКонтакте и Инстаграм. Всего вам доброго. До встречи. В студии София Егорова. Здравствуйте. Знойный антициклон продолжает удерживать повышенный температурный фон в республике. Подробности через пару секунд. Не откладывайте заказ вашей новой кухни. Закажите ее в рассрочку в Данил Мастер. Только до конца августа доставка, подъем и установка бесплатно. 3D-проект кухни в день обращения. Звоните 2-167-166. В предстоящие сутки ожидается ясная погода. К вечеру переменная облачность, без осадков. Жара сохранится. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Баблаха и Азнакаево солнце спрячется за облаками, но воздух будет прогрет до плюс 31. Сохраняется повышенная температура в Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге. Плюс 30-31 градус днем. Возможны кратковременные осадки. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше будет пасмурно, возможен дождь. Температура воздуха прогреется до плюс 30. В Арске, Кукмаре и Балтаси жителей ждет дождливый день. Будет довольно тепло, плюс 29-31 градус. В Болгаре, Дрожжином и Буинске небо заволокут дождевые облака. Днем до плюс 31. Температурный фон повышен в Альметьевске, Чистополевом, Адыше до плюс 32 градусов. В среду небольшая облачность и без осадков. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Рост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли, хирургического вмешательства.
За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. У меня артроз. Дети оплатили операцию за рубежом. Правый протез не приживался, хотя и дорогой. Ждала вторую операцию, но тут границы закрыли. Так я попала в доктор Оз. Протез ставить не нужно. Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Счастье, что можно спасти сустав. Жаль, поздно пришла в доктор Оз. Были бы оба сустава целы. В Казани ожидается переменная облачность. Температура ночью около 22 тепла, а днем воздух прогреется до плюс 33. Ветер северо-западный слабый. Атмосферное давление 757 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 50%. Магнитное поле Земли спокойное. На этом наш выпуск завершен. До свидания.